Никогда не наедает закат. В каком бы месте я ни жила, но закат есть закат, ребят. Посмотрите, какая красота. Заходит он здесь у нас за Малибу, горы Малибу. Немножечко по-другому, чем на Гавайях, но все равно смотрите, как приятно. Какой цвет. Это вид с Венес-Бич. Еще немножечко осталось. Сейчас зайдем. И все. Красота неописуемая. Здесь меняются краски. Здесь так прохладно, да, сразу. Вот даже по цвету, если вот посмотреть. Здесь так зелененько. Здесь так опять раз. И оранжевенько. Вообще вот 180, 360 градусов. И такие, смотрите, разные картины, да. Здесь немножко еще оранжевого. Здесь почти нет. Здесь почти ушел. Здесь уже совсем очень голубой, холодный цвет такой.